Gracias. <laughs> чуточку взбодриться. <laughs> И вот начала отбалечка, умы. Почем? Щечки, умы. Щечки, щечки. Щечки, хорошо, щечки надо вымыть. Носик потем. Да, почистил, чтобы все лучше слышали. Хорошо, ушки почищены стали. И лицо взял полотенечко. Взял полотенечко, вытер Хорошо. лицо. Хорошо, вытер масло, вытер. Вытер лицо, вытер. И за щетку взялся наш Иван. Против пропало прополоскал, щеточку положил и, конечно же, он вышел с ванны, закрыл дверь пяткой, закрыл дверь пяткой, и чтобы целый день трудиться, нужно утром что сделать? Подкрепиться. Взял наш Ваня бутерброд, чтобы его засунуть в рот. В Китае где-то какие-то йоги, а тут же чай приходить, поддерживая ногами. Ну и можно здесь рассказ наш прекратить. Но и расчесанным, друзьям, ходить и боже. Потом мочить печекку причесать. Хорошо расчесываем. Да, теперь причесанный, Утро у него прошло очень. Бодренько он не ленился, хорошо, много трудился. И так случилось, что он все делал сам. И так случилось,

Просто Весело? Да. Можно быть с друзьями. Дякую вам.